Всем привет, с вами Next Артем, и сегодня я вам покажу, как я играю в поезда. Ставьте лайки, пожалуйста. Ну, хоть не знаю, пусть наберет 50 лайков. Ну, просто я хочу продвигать свой канал потихоньку, но у меня не получится. У меня только один подписчик, подписывайтесь, пожалуйста. Я был в любом случае рад вам. А мы приступаем. Я в YouTube почему-то зашел. Вот он. Ой. Я в YouTube зашел случайно. Яндекс. Браузер. Так. Так. Вот поезда. Так. И пишите в комментарии заодно, какую игру еще мне играть. Ой, вот именно. Ой. Ай. Просто я расслабился. Поехали. Моя тактика. Да ладно, почему она не ехала? Еще, если это видео наберет, ну не скажу, что прям 100-300 лайков, ну хоть 10, там 20, 10, 11 лайков, я сниму либо 100 слоев челлендж, либо анчбаки челлендж я сниму. Это будет стопудово 100%. Интересно, я буквами могу ехать? Нет. Вот жаль. Так. Да ну, я еще продую. Так нечестно. Ну ладно. Что уж.